Вот, я сейчас буду утят отпускать купаться первый раз на воду. Это вот Писька и Храпунов. Две утки у меня. Писька это Песков. Ну-ка, Писька, потихо. Тихо, Писька. Скажи. Писька нельзя. Писька, Писька. Боятся. Маленькие же. Вот они, посмотрели. Ну-ка, Писька. Боятся. Это вот у меня такой загон. Вот они сейчас выползут оттуда, воду увидят и пойдут купаться. Писька, Храпунов. Идите искупайтесь, маленькие. Чего вы боитесь, что ли? Водичка же. Потом сюда зайдете, искупаетесь, шлеп-шлеп-шлеп, и сюда придете. Давайте, Писька, Храпунов. Давайте. Водичка какая хорошая. Буль-буль-буль-буль. Ну-ка. Чего вы боитесь? А? Писька. Не бойся, не бойся. О, вот, водичка. О-о-о. Вот. Давай, шлеп-шлеп-шлеп. Потом зайдете. Вот они. Вот. Ну, они боятся. Дикие. У меня сидят. Шлеп-шлеп-шлеп. Думаю, их никто не тронет. Здесь все свои. Карина, ну-ка научи их плавать. Вай, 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 вай. Писька, Храпунов. Главное, чтобы меня не видеть. Я их смущаю. Писька, Храпунов, давайте. Давайте. Купайтесь, играйтесь. Вот вам водичка. Чего вы сели в воду? Давайте плавайте. Это вот такой рык у меня посреди сада. Ну, полив идет. Хоть холодная вода есть. Вот Писька купается. Вот, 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 как. Потом туда зайдете, хорошо? Писька, Храпунов. Давайте. Ну, это утка. Один этот муляжный пресс-секретарь, а другой муляжный Аким. Ну, утки. Да? Это у меня индоутки. Вот они. Вот такой один утенок стоит 1500. Ой, вот пошлепали, шлепает, пошли мы. Шлепать пошли. Ох, водичка. Кря-кря-кря-кря. Двое вот у меня осталось. Теперь у меня трое утки будут. Вон там Карина сидит. Давай. Храпунов, Писька. Давайте. Купайтесь. Не бойся ты. Водичка же это. Храпунов и Писька. Вот. В честь двух воров назвала. Утки. Те-то муляжные, а это настоящие утки. Да? Писька, Храпунов. Ой, ты мой хороший. Молодец, молодец, маленький.